Дамы и господа, мы разбираемся на приусадебном участке, и это видео специально для вас. Ё... Ну ничего себе. Ну ни хрена ж себе. Вообще. Лайла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Лайла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Горит. Вот он, костер. Эх, старенький уже. Диванчик, матрасик. Все, что нужно. Я сейчас стою прямо на костре. О, какое пламя! Ни хрена себе! Вот это да! Горит. Горит. Ой. Можно даже станцевать. Чего ты готова? Извините, но мне нужно продолжать делать дела. До свидания, YouTube. Гори, костер, гори.